Сегодня я шнурочек завязал. Так что, девочки, никаких белых камней без интима. Просто ныряем, меряем температуру, загораем и уходим. Погнали. Это будет под водой температурка. Ну давайте я вам начну от берега. Возле берега не показывает. Почему-то. Ныряем глубже. Возле берега холодная вода, как мы замерзли. Ну я погнал. Температурка все-таки показала, девочки, мальчики, я думал, вода холодная и низенькая, нифига подобного. Стандарт 26, смотри, 26. Видно? 26 градусников.